Опыт властей Коми в развитии добровольческой деятельности признан одним из самых успешных в Северо-Западном округе. Наша республика отмечена в числе 17 регионов-лидеров страны по его внедрению. Это данные Агентства стратегических инициатив. Новость особенно примечательна в плане объявленного президентом года добровольца и волонтера. В этом году, к слову, власти региона планируют закрепить позиции, открыть волонтерские центры в каждом муниципалитете. Первый такой уже открылся в Усть-Илимском районе. В ближайшее время будет сформирован региональный совет по поддержке добровольческой деятельности. К настоящему моменту это движение объединяет более 7 тысяч человек. Новый стандарт позволяет привлечь к волонтерской деятельности лиц всех возрастов, а также бизнес и некоммерческие образовательные организации. Кроме того, данный стандарт предусматривает создание организационной структуры поддержки волонтерства. На федеральном уровне будут и другие законодательные новшества. Мы в законе прописали, что если надо до этого, которые ребята ходят и ищут останки наших погибших в той же Великой Отечественной войне, для этого надо теплую одежду, питание, проезд и так далее. Вот это тот, кто заказывает эти услуги, он должен это оплатить. Чтобы это, естественно, был не за ваш счет, или идем на демонстрацию, флаги и так далее, тоже тот, кто заказывает эти услуги. Давно назревшие, по словам депутата Ивана Медведева, изменения, которые будут способствовать развитию добровольческого движения, поддержала в рамках визита в Троицко-Печорский район и спикер Госсовета. Отметим, муниципалитет вторым после Сыктывдинского района объявил о старте тематического года. Все, кто сегодня находится в зале, это неравнодушные, активные люди. Вы большие молодцы. Далеко не каждый может безвозмездно, так просто оказывать помощь тем, кто в ней нуждается. Государственный совет, все депутаты регионального парламента поддерживают это движение и, конечно же, готовы оказать любую помощь, и законодательную, и иные виды помощи. Участники волонтерского слета подвели итоги работы за прошлый год и рассказали о новом проекте «Твори добро», в рамках которого планируют запустить благотворительные акции, трудовые десанты по благоустройству, адресную помощь нуждающимся и экологическое волонтерство. А в мае активисты по традиции обещают присоединиться к всероссийской акции «Волонтеры Победы».